Вот, позиция наша. Окопы, перемещаемся здесь. Общая протяженность окопов здесь. Два километра. Дзоты есть, и бетонные хорошие дзоты. Укреплены мы тут хорошо. гасили все село трех из банка, Как раз вот там выезжали, вот это выда там попадание. дома дом разрушили, возле школы окна повыбивали, значит стреляют. И по местным стреляют. Именно по нашей позиции, четко, что по позиции, слава богу, блин, не пристрелялись. Ну туда дальше по пехоте стреляют постоянно. Значит, стреляют все время, блин, стреляют в Крымском. Это, блин, днем и ночью. Суток не было. За те 8 месяцев, что я тут нахожусь, были одни сутки, чтобы не стреляли. Это одни сутки не запомнил, чтобы не стреляли, чтобы даже не было выстрела со стрелкова. Это покрова было. В основном э, минометы, СПГ, САУшки. Ну, ствольная артиллерия, ствольная артиллерия, конечно, далеко. Но тоже работает. Бывает, ствольная артиллерия тоже работает. Каждая ниша одна и та самая. Стреляют. Позавчера с радиус стреляли. Вчора савушки, міномети 120-ті, 82 працюють, працює вся чужова техніка їхня. Можемо вести бойові дії, тільки ж не дають команди. Нема, без команди ми нічого не робимо. Тобто не стріляємо нічого, вони по нам стріляють, нам тільки дозволено стрілецької зброї стріляти. Тобто з автомата і з пулеметів. Тобто таке.